Ну что, начинаем полезное расхламление. У меня есть вот таких два ящика. Это было торговое оборудование. Из них я буду делать камин. Таким образом, ящики в деле, камин у меня будет фальш. Просто огнище. Убрала лишнее, зашкурила. Примеряю. Ступеньки и брусок мне подогнали в наш погонаж. Затонировала жидким лаком на водной основе, потом покрыла воском. Покрасила и приклеила. С Милой примерили кирпичи, нам не понравилось, нашла старое зеркало. А вот и место для вас появилось. Ну а у меня продолжаются переделки. Ожидайте новое видео.